Вітання усім з вами спеціальний формат «Boss UA. Мене звати Олег Панюта. І традиційно ми спілкуємося на цікаві теми з важливими людьми. Сьогодні Мамука Мамула Шуїлі, українсько грузинський воїн, боєць, людина, яка очолює грузинський батальйон національний добровольного формування. Пане Мамука, вітаю! Вітаю вас. Багато про що хотів з вами обговорити, але тут якась дивна інформація від нашої сусідської країни словаччини з'явилася. Виявляється, ви планували чи плануєте там державний переворот? Про це говорять люди, наближені до нинішнього прем'єр-міністра Словаччини, пана Фіцо. Я його чесно кажучи, теж не дуже шаную за те, що він робив і з журналістами, і з громадянським суспільством і за те, що він зараз говорить про Україну, за те, що він якшається з Росією, але держава переворот, это достаточно серьезно На каким узоре вы ему наступили? О, в принципе, заявление сделал э, радник э, премьер-министра. Это официальное заявление о том, что в принципе я собираюсь сделать или намереваюсь сделать госпереворот. И для меня это неудивительно после того, как официальная э, делегация Грузии посетила ФИЦО. Это было вчера, и после этого они делают такое заявление, в принципе, которое до этого сделала грузинское правительство, грузинско прорусское правительство. Ну, все делается в стиле Кремля, все обвинения, я думаю, против меня написаны э, в Кремле. И э, дальше директива уже пошла на Грузию, сейчас уже на Словакию. Я не удивлюсь, если та, с таким же заявлением... Э, Uh, выйдет и в uh, венгрия и скажет что я собирался делать там госпереворот в принципе все логично исходя из того как против нас в последнее время борется uh, русская пропаганда uh, сколько дезинформации распространяют насколько uh, бюджетно uh, небюджетно то есть все то что делается против грузинского легиона так что на мой взгляд естественное заявление уже делает прорусская прорусская группировка словацкой власти. К сожалению, в Словакии довольно серьезный политический кризис. На фоне этого кризиса они пытаются перенести внимание на госпереворот. Точно такое же явление было и в Грузии. То есть мы можем говорить, что московские, кремлевские Ідеологи і технологи зараз задіюють будь-які інструменти для того, щоб із середини європейську спільноту, європейську співдружність так само розхитати. В принципе, да. И, как мы видим, русские используют ту же методику, которую использовали на пространстве бывшего Советского Союза, в Грузии, в Украине и так далее. То есть для нас это не новое, для словаков это более-менее новое. Но ну, вчера ночью после заявления родника ФИЦО мне звонил ни один не государственный телеканал и Я дав не одну інтерв'ю по поводу. Ну, звісно ж, це абсурд, та э, провокація Кремля ще раз. І я це підтвердив з э, неправильствоними телевіденнями. Мамука, ви згадали про урядову делегацію Грузинську, яка відвідала Словаччину. Що зараз на батьківщині відбувається? Ви ж точно знаєте, слідкуєте, що там відбувається? Да, конечно, мы поддерживаем грузинский народ, мы всячески рядом с ним, мысленно, морально. Мы знаем, что грузинское общество, грузинское суспильство очень скоро победит в этой битве. И в Грузии в конечном итоге перевесит демократия, и мы будем идти теми же ценностями, которыми шли уже не один десяток лет практически после развала Советского Союза. Сейчас идут протестные акции, они не прекратились после того, как грузинское правительство сфальсифицировало выборы в свою пользу, и огромное количество молодежи и людей разного, разной возрастной категории сегодня стоят на улице и защищают свободу и демократию своей страны. Мамука, вы же достаточно долгий час защищаете Украину, І е, віддаєте свої сили не тільки ви, і ваші побратими в грузинському легіоні, е, захищаючи Україну від російської навали. Як це перебувати в Україні, знаючи, що батьківщина так само потребує вашої допомоги? Я розумію, що зараз ви не можете туди потрапити, але це важко. Морально это очень сложно, особенно тогда, когда Грузия возбуждает криминальные справы на меня, тоже с обвинением в госперевороте и попытках убийства их идола русского олигарха Иванишвили. Были такие обвинения озвучены против меня в грузинском правительстве. Довольно сложно, потому что мы оставили Грузию более-менее свободной. Не было такой, скажем так, попыток укоренения диктатуры в Грузии было уже э, сменено правительство, и э, было правительство Иванишвили. Тем не менее, не было таких четких признаков, что мы идем э, пророссийским путем. Грузию берут пророссийским путем. Сегодня это очевидно. Конечно, нам хочется там быть, но э, я бы сказал, что главная битва за демократию и за Грузию в том числе идет в Украине. И э, я бы попросил больше грузин присоединиться к этой битве. Э, несмотря на то, что грузинский легион – самое большое иностранное военное формирование, мы открыты для того, чтобы рекрутировать еще больше грузин, потому что это единственное место в мире, где сегодня можно защитить демократию физически. Мамука, я якобы с премьером Ичкери и паном Закаевым, и он сказал, что в Украине зараз творится… Незалежні і справжні в військові формування незалежної чкірі чи можна те саме сказати і про грузинських добровольців, які зараз тут відточують та свої навички, і так само на їхній основі буде майбутнє військове Грузії незалежно. Безусловно, это те люди, которые, во-первых, верят в демократию и несут те ценности, которые должны быть у цивилизованного человека. Это демократия, независимость и свобода. В первую очередь, и в физическую битву за демократию подвязываются только те люди, которые знают цену, а не просто слова. И это, безусловно, будущее Грузии. Эти ребята, будущее и политики Грузии, будущее и с сил Грузии и на этом поколении должно вырасти еще много грузин участь тому, что сделали эти ребята не только для своей страны. Мамука, опять таки из вашего опыта, а те, как действуют Міжнародні, інтернаціональні, так, Добровольчі угруповання, утворення на війні проти Росії в Україні. В чому їхня особливість? Що українська війна показала, який досвід ви можете залучити? Знаете, когда мы приехали сюда в 2014 году, украинской армии не было абсолютно никакого досвіду, она только формировалась. Практически мы были первое иностранное формирование, которое приехала как группа и начала обучать украинских войсковых тогда еще. И у нас не было украинского досуда Сейчас вместе с грузинским досуидом у нас есть еще и украинский. И э, я могу сказать о грузинском легионе. Грузинский легион э, – это практически группировка войск из разных стран мира, и каждая страна вносит свой оттенок, свой опыт в грузинский легион. И э, он отличается тем, что э, каждый войсковый, приехавший сюда, скажем, я не знаю, из Британии, из Соединенных Штатов, он вносит свой опыт и э, мультинациональность э, формирования. Оно делает то, что э, э, это, этот опыт размешивается. И, э, в принципе, ребята, которые... не були знакоми з українським опитом, додають й український досвід, і це цих людей одним з лучших воєнних на сьогоднішній день. Мамука, ви сказали, що готові приймати новобранців до себе тих, хто готові захищати Україну. А як ви сприймаєте заклик міжнародних партнерів українських понизити вік залучення до війни? Как вы щодо мобилизации 18 и 25 личных до чего ставитесь? Я категорически против этого, потому что, знаете, мне пришлось участвовать в боевых действиях, когда мне было 14 лет. Я не могу сказать, что это хорошо отразилось на моем физическом здоровье или ментальном даже здоровье, потому что война оставляет свой след. Я думаю, есть поколение, которое должно вырасти вне этой войны. Uh, оно должно принимать участие, uh, должно принимать участие в помощи. Они должны прекрасно понимать, что за них сегодня отдают жизнь. Но 18-летних парней я бы не uh, брал на войну. Это ну, будущее это будущий генофонд, который обязательно должен понимать, что происходит в их стране, кто отдал за них жизнь, но uh, они, мы должны сохранить им жизнь. Вот це моя суб'єктивна точка зрения. Я, я б, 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 был бы був би проти мобілізації 18-сідніх парні. Ну, ви знаєте ситуацію в Україні, слідкуєте за тим, що відбувається. Де Україна, в якому секторі має той ресурс, який би покращив ситуацію з мобілізацією? Знаєте, я, я не зовсім зрозумів питання, якщо можна. Пірі фрази потрібні Україні потрібні люди, які мають воювати, де взяти тих чоловіків, які, яких не вистачає на фронті. Я думаю, у Украины есть э, потенциал, человеческий ресурс пока, чтобы не брать 18-летних, есть человеческий ресурс, который может с этим справиться. Плюс, э, если развивать направление, скажем, э, иностранных военных, которые потенциально могут приезжать и замещать вот этих 18-летних парней, э, можно было бы развить более вот этот напрямок, и больше иностранцев смогли бы... Приїхати присадниця к тому, ж грузинського легіону або інтернаціональному легіону, і це було, дало б більше ресурсів опитних людей. Зараз багато говорять про те, що активна фаза військова вона незабаром має припинитися. Багато хто говорить про перемовини, ніхто не знає, в якому форматі це може бути. Але якщо військові дії в Україні припиняться. Величезний потенціал українського війська, як ви бачите його використання? Ясно, що захищати Україну і її кордони, але багато воїнів українських та вони повернуться додому. Як ви вважаєте, їм пряма дорога до НАТО? Їм пряма я маю на увазі до озброєних формувань. Вони ласий шматок для приватних армій. Чи все ж таки Україна має зробити все, аби ці люди залишилися і свій досвід передавали в Україні? Безусловно, Украина должна воспользоваться. Это колоссальный опыт, который был получен в огне практически. Я еще раз повторюсь, когда мы сюда приехали, досуда украинской армии, у украинских войсковых было практически абсолютно никакого. Сегодня этот досвид больше, чем у любой армии, любой страны мира. Так что я не говорю о технологиях, я говорю о том, какой опыт получили люди э, в боевых действиях. И это огромный опыт, который обязательно нужно использовать внутренне Украине, обязательно подготавливаться и подготавливать будущее поколение воинов, потому что Россия все еще остается на наших границах и любой и договоренности с Россией должны быть только после полной деоккупации Украины. Это единственное, что обязательно условия, которые обязательно сохранить Украине. Так что этот досуд должен остаться, конечно же, этим досудам Будут делиться, будут делиться иностранцы, которые воевали здесь, и потом они уедут в свои страны. Будут также делиться украинцы, которые вполне возможно могут присоединиться к приватным военным компаниям, которые дозволены в таких странах, как Британия, Соединенные Штаты и так далее. Но основную массу этих людей нужно ре реинтегрировать в украинское общество и надо обязательно этот опыт занять и надо использовать этот опыт во благо Украины. Наука багато хто в Європі розуміє, що поки Україна воює, Європа в відносній безпеці, але Європа все одно має готуватися до війни, тому що Росія так як себе поводить та, в з країнами Балтії, так як вона може себе поводити з Фінляндією. Це ж історично, ми бачимо і знаємо, як вона може вдіяти, чи готові чи готується Європа до війни, до збройного протистояння з Росією. Я был в этих странах, я разговаривал с войсковыми этих стран, прибалтийских стран, с войсковыми Польши. Знаете, они хотят как раз вот тот досвид, который получили украинские войны. Они очень... С уважением относятся к украинским военным и к тому, что Украина может предоставить. Так что, я думаю, они не готовятся, ну, не готовятся физически сейчас, но подразумевают, что Россия может напасть э, на, скажем, страны Балтии э, и э, более-менее, скажем так, они пытаются привести свои э, войска в форму для сопротивления такому теоретически возможному нападку. Но моє запитання, чи вони роблять це активно? Бо відчувати, що це колись може статися, це одне. А коли ворог на порозі, і це не дай Боже може статися вже завтра. Бо те, як вони руйнують кабелі підводні, те, як вони готують диверсії зараз в багатьох країнах і готували, і це ж продовжується, та кількість агентів, так ФСБшних, які зараз по всіх європейських країнах, це ж колосальна кількість людей, і це колосальний. Вид готовчий процесс до того э, неминующего, как багато кто утверждает, так збройного конфликту в будущем. Чи Европа разумеется, сейчас? Знаете, к сожалению, мне кажется, что некоторые страны готовятся. Основные страны, которые потенциально могут стать добычей России, они к этому не готовятся. И это связано с огромными рисками. Это связано с европейской безопасностью. И э, некоторые из них осознали экзистенциальную опасность для Европы России, но я не вижу тех сигналов, которые есть в Польше, скажем, которая закупает огромное количество вооружения, современного вооружения у Соединенных Штатов, у других стран НАТО и более интенсивно готовится, потому что она находится на границе с Украиной. Таких знаков я не видел в других странах, к сожалению. Они более мягко относятся, они думают, что это локальный конфликт, и он ни в коем случае распространяться не будет. Хотя так все думали, когда это началось в Грузии, и даже не распространяли информацию об этом. И все, что мы увидели, это халатное отношение к тому, что происходит в любой другой стране, приводит к еще большей войне. И такое отношение со стороны европейских стран по отношению к Грузии привело то, что мы получили полномасштабную войну в центре Европы. И в последующем эта война может стать еще масштабнее. Она не станет меньше, если Россия не будет полностью подавлена, не будет разоружена и не будет дефрагментирована. Она должна дать свободу тем странам, из которых она сегодня состоит и которые не имеют ничего общего с Россией. Мамука, вы точно фокусируетесь за ситуации на украинском фронте. Ваша оценка действий. Почему мы потихоньку, все-таки, потроху отступаем на донецком направлении? Все очень логично. Ну, мы держимся за счет нашего патриотизма. Мы держимся за счет этой внутренней силы. Но кроме этого, нам нужна логистика. Нам нужно вооружение. Нам нужно очень много вооружения. И этого вооружения мы в достаточном количестве не получаем. Особенно в последнее время. Когда мы не получаем это вооружение, нам приходится делать это жизнями людей. К сожалению, это факт, и то, что сегодня происходит в Украине, это происходит только потому, что мы не получаем достаточно вооружения от наших дружеских, партнерских стран, таких как Соединенные Штаты или любые другие, которые сегодня более-менее снабжают Украину. Мамука, ви знаєте, що головнокомандувач Сирський призначив Михайла Драпатого керівником напрямку на Хортиці. Та да, він є командувачем сухопутних військ України. Чи ви знайомі особисто з паном Михайлом? Чи зможе пан драпатий стабілізувати ситуацію на фронті? О, я особисто знайомий, знаком. Я можу сказати, що відповідного затоючого не має смысла міняти зараз людей. Если у нас не будет соответствующем количестве этого оружия и та специфика, которая нам сейчас нужна, я думаю, кто бы не был бы назначен, в данный момент он не сможет внести переломное какое-то э, звено в войне. Ну, э, снова таки про сброю наши партнеры в То есть, на да, на Франция заявила, что миражи, да, та, или такие, какие она обещала в том роте. Цьогоріч на перші три місяці цього року вони все ж таки точно потраплять в Україну? Як на мене, це так знаєте почайні ложиці. Але ви вчилися у Франції, та ви маєте дипломатичного світу. Наскільки ось такі сигнали від французького уряду, наскільки вони є важливими для того, щоб розуміти, що Україна буде і далі підтримуватися Європою? Я надеюсь, что это сказано серьезно. Я могу сказать одно, что русская пропаганда во Франции работает на все сто процентов. И очень много французов, к моему большому сожалению, еще тогда, когда я учился, это в 2004-2005 года, они поддерживали Россию. И нам очень много приходилось разговаривать о том, что Россия напала на Часть Грузии она оккупировала, часть Грузии довольно сложно было дать понять э, европейцам, что Россия в этом веке занимается захватнической войной. Э, тем не менее Франция показала свою помощь, и я надеюсь, что это не просто слова и это не просто для того, чтобы Украина держалась на плаву. А будет делаться все возможное со стороны европейских стран. В тому числі і Франції, щоб Україна змогла в цій війні? Ну, до Франції. Сьогодні, наприклад, приєдналася Німеччина, бо в Бундестаг проголосував за додаткові 3 мільярди євро, які вони мають відправити на допомогу Україні. Кілька днів тому е, італійський парламент складнощами, але тим не менше, проголосував про продовження е, надання військової допомоги Україні. О, навіть Ізраїль. Та прийняв рішення передати Петріоти, ну, частину складову від, від установок Петріот в Україні. Це говорить про те, що потрохи ситуація змінюється. До речі, чи ви е, маєте точку зору, власне, чому Ізраїль змінив своє ставлення, бо до цього зброю вони не хотіли нам постачати? Ну, після того, після, коли, в принципі почалася дестабілізація в Ізраїлі, після того вони э, поняли, наскільки. Э, неправильно себя вели по отношению к Украине, когда не передали вооружение. Я надеюсь, израильское правительство получило тот урок, который даст ей возможность в будущем намного интенсивнее помогать Украине. То, что касается европейских стран, по мере того, что Соединенные Штаты умеренно начали передавать помощь, начали активировать европейские страны. На мой взгляд, это неплохо, это наоборот хорошо. И э, я надеюсь, они смогут осилить э, ту часть вооружения, которая должно было приезжать из Соединенных Штатов. Они смогут передать э, количество и настолько же, сколько должны были передать Соединенные Штаты, пока Трамп объявил вот эту трехмесячную трехмесячное переосмысление э, помощи своим партнерам. Так что, Но... в принципе, мы ждем э, опять же реакции Соединенных Штатов. І надіємося, що європейські країни стануть ще більш активними в команді. А наскільки ви вважаєте, оця реакція Трампа або ці перші дії Трампа на посаді президента? Наскільки вони мобілізували Європу? Наскільки вони підштовхнули її до того, що треба тепер більш активно займатися тим, чим займалися до цього штати? Знаєте, Європа знаходиться на граніці між варварами і Україною. И они прекрасно должны понимать, что они не на другом континенте, как Соединенные Штаты. Они должны прекрасно понимать, что Россия несет э, самую большую опасность, намного большую опасность, чем в свое время несла фашистская Германия. И они должны этому сопротивляться. Они должны начинать, э, во-первых, производить вооружение, которое, сфера которого практически спала в странах НАТО, в европейских Европейской части стран-нату, и э, они должны стать более активными. Так что, на мой взгляд, я бы не сказал, что это очень хорошо то, что делает Трамп, но это разбудило э, европейские страны и их больше и побудило им больше интенсивности в помощи Украине. Мамука, розкажіть, будь ласка, ми просто говорили з вами про е, міжнародний і про інтернаціональний легіон. Розкажіть, будь ласка, чи європейці знають про е, те, чим ви займаєтесь, про, про вашу не про грузинське добровольче угруповання, і чи складно до вас потрапити? Що для цього потрібно? Як ви ведете цю роботу в Європі? Есть у нас рекруты и из европейских стран. Знаете, мы более предпочитаем ребят, которые приезжают из Грузии, потому что они более стабильны в том вопросе, чтобы оставаться на долгий период Украины. К сожалению, представители европейских стран остаются в Украине не более 3-6 месяцев. Вот. Представители, приехавшие из Грузии, они намного дольше остаются и намного дольше их хватает, потому что они привыкли к такому, э, к такому виду боевых действий. Они не раз проходили это в Грузии и э, освоиться здесь им намного легче. Очень большая помощь, конечно, из европейских стран приехавших добровольцев, но также приезжают и много провокаторов, к моему сожалению, и я сам с этим сталкивался, которые занимаются просто провокациями украинской армии. Скажем, представители Венгрии я не раз встречал, которые занимались провокациями. Также Британии. И это довольно сложно, это сложно озвучивать медийно даже, но это факты, и мы с этим столкнулись. Так что, в принципе, ну, я для грузинского легиона предпочитаю ребят, приехавших из Грузии, во-первых, потому что они получили свой боевой досвид в миссиях, таких как иракская миссия или афганская миссия, а также прошли боевые действия в Грузии, и они более-менее уже снабжены тем багажом знаний, которое нужно для войны в Украине. Але вони точно розуміють, що, потрапляючи на війну в Україну, додому вони повернуться не швидко, тому що поки нинішній нинішні уряд та в Грузії, їм одна пряма дорога, на жаль, якщо вони вирішать повернутися додому. Знаєте, я ще раз повторюю: вони прекрасно розуміють, що це єдине місце, де вони можуть захистити Грузію. І тому і приїжджають сюди, а не потому, щоб в скором времени попасть в Грузию. Мамука, я дякую щиро вам за розмову. Спасибі велике за те, що ви робите. Дякую, що захищаєте Україну. Дякую, що представляєте Україну у Європі. Мамука, Мамоасвілі, керівник грузинського добровольчого батальйону, був моїм співрозмовником. Дякую, Дякую, дуже дякую.